А как мне объехать его? С той стороны, конечно.我操！这搞什么飞机啊？Блядь, ты... конченая, блядь. Что ты поймаешь, нет, не садись. Опа, нихуя, блядь, охуеть. Пиздец. Сука, лар, блядь. Как мы ушли, а? Смотри. Демонстратор работает? Нет, работает. Сейчас будет даже ебашить. Ну, даже для выхлопных газов. Ну, я не знаю, я вот тоже почитал.
Помоги, мужики, круто, блядь, авария нахуй.